Добрый день, друзья. Меня зовут Виталий. Я финансовый консультант. Занимаюсь этой деятельностью уже несколько лет. У меня достаточно большая команда. Команда работает в нескольких городах Украины. Я очень рад, когда мои люди зарабатывают хорошие деньги. Я очень рад, когда мои люди получают очень серьезное, достойное обучение. Обучение, которое повышает их уровень, которое помогает им зарабатывать деньги, которое им помогает становиться совершенно другими людьми людьми, видящими перспективу, людьми, достигающими своих целей. Мы много путешествуем, мы много ездим, но самое главное, мы помогаем людям. Мы помогаем людям, мы помогаем людям определиться в этой жизни. Мы помогаем людям строить свои планы на будущее. Мы помогаем людям достичь этих планов. Мы помогаем людям эти планы выполнить и достичь своих главных целей. На сегодняшний день в Украине огромная проблема. Очень большое количество наших людей имеют достаточно низкий уровень обеспечения. В силу того, что многие из них просто не знают, как правильно распорядиться своими деньгами, как правильно вложить эти деньги и как ставить финансовые цели и их достигать. Вот в чем, собственно говоря, наша миссия. Наша главная задача ⁇ делать эту страну богаче.